В этом сезоне бердянские баскетболистки воспитанницы Екатерины Клевинок в играх группового турнира выступили неудачно и потеряли все шансы на выход во второй этап чемпионата. Свои заключительные поединки турнира наша команда провела с 20 по 22 марта. Бердянские баскетболистки на последние игры вышли с особым настроем, желанием завершить сезон победами и взять реванш за поражение в предыдущих поединках. Два матча против соперниц из Одессы и Днепропетровска наша команда завершила победами. Первые минуты игры против Дюшора одесса бердянские баскетболистки провели неуверенно. Чего не скажешь об одесситках, которые уже в первой четверти имели преимущество над командой хозяек площадки в 10 очков. Но для достижения положительного результата этого оказалось недостаточно. В оставшееся время матча бердянская команда смогла изменить ход поединка и завершила игру победой свою пользу 66-63. Нам было очень тяжело, мы Меньше ростом, но нам все-таки удавалось проходить под кольцо, и ну, мы забивали. Но это было очень тяжело, ну, и в конце концов мы выиграли. Тем более играли в ну, родные стены, помогли, болельщики за нас были. Ну а прошедший тур мы все проиграли, а сейчас просто доказали, что мы на что-то способны. Во второй игровой день бердянские спортсменки отдыхали. На баскетбольной площадке Дю США борьбу вели лидеры группового этапа команды Одессы и Днепропетровска. В этот день сильнейшей оказалась Днепропетровская команда, победившая своих соперниц 70-60. В заключительной игре четвертого тура встретились воспитанницы Бердянской Дю США и команда из Днепропетровска. В этом поединке сильнейшей оказалась наша команда, завершившая игру со счетом 73-62. На самом деле было очень тяжело Играть против высоких, именно у них трое высоких, и с броском, и с прыжком, и они могут и дальний забить, и из-под кольца, и средний, это было очень тяжело. Но Сегодня вся команда играла хорошо, и почти все вышли на площадку, и все были рады этой победе, это была последняя игра в этом сезоне. Это был последний тур, для бердянского, он очень важен, потому что мы играем дома, хочется всегда хорошо сыграть, и так как у нас... В первом, а во втором и в третьем туре. То есть этот сезон у нас получился не, не, не очень удачный. То есть этот тур был завершающий, он для нас был очень важен в том плане, то, что мы должны были самоутвердиться, то есть всем доказать, что все-таки это была случайность, то, что мы не попали в четверку, то, что наша команда достойна быть там. Мы готовились к этим играм и, в общем-то, девчонки хорошо, очень удачно сыграли. Поединки в Бердянске стали заключительными для нашей команды в этом сезоне. По итогам группового турнира Бердянские баскетболистки заняли третье место и не смогли выйти в следующий этап соревнований. Участницами финального этапа по итогам всех сыгранных матчей из нашей группы стали команды Одессы и Днепропетровска.